Так, вчера мы больше не снимали, мы пришли супер уставшие, были в душе и завалились спать. Завтрак небольшой. Ой, что я высыпала? А что это такое? Сейчас у нас небольшой завтрак, и после этого у нас по плану зайти в супермаркет, докупить завтрак, и потом мы едем в Киркенхоф смотреть это самый большой парк тюльпанов в мире. Они в этой модели выдают такие купальники, и мы сейчас с Максом будем купаться. Макс, Лиза. Все, мы чекаут из отеля, сейчас идем в супермаркет и потом на автобус и в Киркенхоф. На улице ветер и холодно. Так, мы доехали, здесь тоже холодно. По-моему, очень много людей, надо посмотреть, сколько там будет в этом. Мы еще не знаем, будем мы идти, нет, потому что погода плохая, еще начался дождик, поэтому посмотрим. Все, мы подумали, решили, заходим в сад. Идем по таким штучкам, прям по озеру слизем. Так у меня либо не подскользнуться.
Где ты? Все, мы нагулялись. Я выяснил, что у меня звук не писался большинство визита сюда. Но нам не страшно, я ничего такого интересного там не рассказывал. И сейчас мы идем на выход, походим вокруг еще в этом городе. И потом, еще не знаю, наверное, в Нордвик, и там по пляжу погуляем. Не знаю еще, не уверен. Вон там выход остался. Мы выходим из парка. И куда теперь? На замок. На замок Кокенхоф смотреть. Кокенхоф? Мы сейчас идем по территории парковки. Я думаю, здесь все заставлено машинами в busy days. Там сейчас он чуть-чуть только сзади. Вот. И это еще только с одной стороны парковка, а там еще с другой стороны парковка была, которую я снимал, когда мы подходили. То есть сегодня вообще такой, я предполагаю, довольно разгруженный день был. Зашли купить одну пироженку, но вышли с коробочкой. Он нам дал бесплатно это. Так мило. Да? Я даже не видел. Прикольно. Так, ну все, мы чуть прогулялись по Лиссе, купили десерты. И сейчас идем на остановку, на автобус. И на автобус обратно к нашему отелю в Нордвик. И там, еще не знаю, прогуляемся, может, по пляжу, посмотрим. И скоро уже в Роттердам. Все, мы сели в автобус, едем к отелю. Но мы еще не знаю, наверное, пройдемся по пляжу, заберем багаж и валим. Может, не придемся, просто посмотрим на пляж. Travel around the block will cause us more and more delay. I'm sorry for the inconvenience. В общем, нас развернули, там я снял, уже перекрыли ту дорогу, по которой мы ехали, чтобы там пробка не образовывалась. И мы просто в объезд сейчас поедем. Ну, как бы, туда, куда мы доедем, просто с задержкой с большой. Приехали к этому отелю. Здесь небольшой ветерок. Где Лиза? Вон Лиза. Сейчас мы быстро посмотрим на море и мотаем отсюда. Вот, мы быстро вышли, тут невозможно. В глаза летит песок, так что мы будем мотать отсюда. Вон наш отель остается, мы забрали наш багаж. Теперь ждем автобус на Лейден. И на автобусе сразу на поезд и в Роттердам. Мы в поезде. Все, уехали мы из этого холодного места. И сейчас в Роттердам. Да, в Роттердам и домой. И дальше не знаю, может быть это конец дня, может быть я еще что-то покажу, как мы кушаем эти десерты, например.